Ya sana bir şey Ona bir şey olmayacak. Bebeğimiz babasız büyümeyecek. Benim gibi. Cihan gibi kalmayacak. Düşmanın kafasını her zaman karıştıracaksın Şahıs. Bu koşullarda Fırat ve Gül tekrar konakta olmak zorundalar. Affetmek başka birine değil, insanın kendine verdiği bir hediyedir. Başlatıyorum ağamın zilini. Здравствуйте, мои дорогие подписчики! Добро пожаловать на наш канал! Не забудьте подписаться на наш канал, чтобы быть в курсе новых видео. Давайте вместе посмотрим, что будет в новом эпизоде. Как Джавахир вышел из тюрьмы. Что сделает Бэрон, когда увидит ее перед собой? Как возвращение Джавахира повлияет на Дилана и жителей особняка? Как Джихан отреагирует на решение Барана? Что произойдет, когда Ферат вернется в особняк? Умрет ли Ферат? Все это и многое другое теперь в этом видео. Если вы хотите, чтобы Баран благодаря своим людям устранил Джавахира и не позволил Ферату умереть, не забудьте поставить лайк и поделиться нашим видео. Теперь перейдем к нашему анализу. Наслаждайтесь. Что бы Джавахир не сделал, его выпустили из тюрьмы. Как только он ушел, он остановился у двери Барана. Его отец будет тем, кто вытащит его из тюрьмы. Потому что когда они разговаривали по телефону, он пообещал, что вытащит тебя оттуда, даже несмотря на то, что ты позоришь свою семью. И, к сожалению, он освобождает Джавахира и Шаира из тюрьмы. Баран будет очень зол и обеспокоен, когда увидит, что Джавахир подходит к двери особняка. Столкнувшись с Джавахиром, Баран в гневе схватит его за шею и прикажет держаться подальше от особняка и моих близких. Тем временем люди Барана направят оружие на Джавахира и попытаются защитить Барана. Баран очень резко разговаривает с Джавахиром и угрожает ему. Конечно, эта речь будет очень горячей и жесткой, но Джавахир, как всегда, постарается спровоцировать Барана, говоря обидное слово. Тем временем жители особняка будут издалека наблюдать за Бараном и Джавахиром. Особенно он боится, потому что так близок к Дилану, Барану и Джавахиру. Тем временем господин Кудрет пытается успокоить Дилана, но на самом деле господин Кудрет тоже очень напуган. Потому что все узнали, что такое психопат Джавахир. Люди в особняке были освобождены из тюрьмы, и его смелость подойти к двери особняка заставит всех нервничать. Теперь Джавахир начнет строить планы, как навредить Барану, не теряя времени. Опять, как и раньше, все люди в особняке Коробей потеряют покой. Пока Баран думает о том, как заставить Джихана принять решение Ферата и Гуля вернуться в особняк, эти события облегчат его работу. Он пойдет к Джихану и скажет: «Мы должны взять с собой Ферата и Гуля в особняк, потому что Джавахира нет дома, ты знаешь, насколько опасен этот человек». Поскольку Джихан уже очень расстроен тем, что Ферат и Гуль покидают особняк, он примет это решение и промолчит. Потому что, хотя она и злится на Ферата, она очень любит его и никогда не хочет, чтобы ему причинили вред. Он не будет так близко, как раньше, но будет вести себя отстраненно, и его не будет беспокоить их присутствие в особняке. Как сказал Дилан, немного времени все исцелит, и гнев Джихана со временем утихнет. Ферат вернется, потому что ему нужно вернуться в особняк, и хотя все дамы в особняке будут демонстрировать свою радость, мужчины будут сохранять дистанцию. Ферат не захочет смотреть ни на чьи лица из-за печали и стыда за то, что он сделал. Но Барану будет приятно, что Ферат Джавахир думает о том, чем он может быть полезен Барану, и хочет ему помочь, поскольку его грязь исходит изнутри. Но Джавахир начнет свои коварные планы с Ферата. Ферат, разговаривающий с Бараном и Джиханом, уже на грани. Когда они уже собирались уходить, Джавахир нажал на курок и выстрелил в Ферата. Как бы Баран и Джихан не злились на Ферата, они его очень любят. Потому что даже если они не знают, что они братья, они пускают кровь и в панике будут желать доставить Ферата в больницу сразу после того, как его застрелят. И хотя это немного сложно, Ферату удастся сохранить жизнь и избежать смерти.
Это событие поможет смягчиться любому жителю особняка, который злится на Феррата. Таким образом, Феррат заплатит за содеянное. На данный момент мы подошли к концу нашего анализа. Вы можете поделиться своим ценным мнением в разделе комментариев. Не забудьте подписаться и включить уведомления, чтобы видеть больше видео. Увидимся в следующем видео. Береги себя. До свидания.